Уважаемые болельщики, гимн Российской Федерации. Volkswagen Group Rus за развитие калужского футбола. Мы болеем за нашу команду вместе с тысячами калужан. Мы сохраняем и приумножаем добрые спортивные традиции. Умеем верить в нашу команду и поддерживать ее. Volkswagen Group Rus. Генеральный спонсор футбольного клуба «Калуга». Мы одна команда. Volkswagen Group Rus. Надежная передача. Мяч в ворота футбольного клуба «Калуга» забил Денис Качук. Номер 31.
Гол в ворота футбольного клуба «Салют» забил Александр Русских, номер 23. На удаление. Черногаев, на удаление. Наконец-то пришедший бак запускает. Это кто, Черногаев, да? Хуже! Уважаемые болельщики, матч окончен. Благодарим вас за поддержку. Volkswagen Group Rus за развитие калужского футбола. Мы болеем за нашу команду вместе с тысячами калужан. Мы сохраняем и приумножаем добрые спортивные традиции. Умеем верить в нашу команду и поддерживать ее. Volkswagen Group Rus. Генеральный спонсор футбольного клуба «Калуга». Мы одна команда. Volkswagen Group Rus. Надежная передача. Максим Юрьевич, пожалуйста, ваш краткий итог сегодняшней игре. Да некоторые футболисты у нас уже думают, что они в первой лиге. Начали хорошо, а потом бросили играть. В итоге расхлябанность, ошибка, за которую мы получили. Думают уже они там, а еще мы здесь. Говоришь, что-то недопонимают, скажем так. Последние результаты команды, где вот, и не самыми сильными командами, Салют теряет очки, это оттуда же? Ну оттуда же, с этого. Болезнь какая-то у нас сейчас пошла. Вроде очковый отрыв, думают они уже все как. А тут надо
прилагать усилия, чтобы обыграть команду, даже которая находится внизу. В принципе, как я говорил уже до этого, что в принципе команды равны практически. Ну, так как бы, некоторые чем-то выделяются. Так как бы средний хороший уровень как бы, у всех команд. Кто там и внизу идет, кто там и вверху идет команда. В принципе, уровень хороший, просто надо... Просто так никого не обыграешь, скажем так. На мастерстве на каком-то якобы. Тяжело, надо усилия выкладываться каждый день. А тут некоторые люди думают, что это уже кажется и так обыграть. Как вам Калуга сегодня? Ну, Калуга там, по-моему, 4 человека пропускало. По карточкам, да. Не, отдать должное надо, ничего сыграли, гол забили. Молодцы. Спасибо. Спасибо. Проводите, да? Ну, спрашивайте. Краткий итог сегодняшнего матча, пожалуйста. Знаете, хочется сказать, по началу матча плохо мы играем. В начале матча вообще начинаем игру, вследствие чего получаем необязательный гол. Когда защитник начинает играть поперек, один, второй, начинаются перехваты и давление на наши ворота. Поэтому получили гол быстрый в свои ворота. Но что удивительно, команда не рассыпалась с лидером, играя. Собрались, четко выполняли свои установки, не рассыпались. И потихоньку начали гнуть свою линию, играть по той установке, которая им была дана. Сегодня люди с камерами не мешали выполнить установку? Ну, я понимал, что он может прицепиться к этим словам. Да знаете, хочется что-то поменять. Вот уже и начало матча перенесли тут пораньше. Какие-то биологические часы тут, не знаю, воздействуют на нас. Ну, ситуация в команде сложная, поверьте. Делаем все возможные усилия, чтобы как можно легче вот этот период пройти. Ну, еще наложилось плюс дисквалификация игроков. Так что, сами понимаете, сегодня такой был состав. Не экспериментальный, но близко к тому. Как можете оценить действия своего защитника, когда было удаление, в момент с удалением? Ну, вообще, 2 карточки, конечно, получать в таком матче. Можно и без них обойтись. Меня больше, может быть, напрягает тот факт, что в прошлом туре Черногаев участвовал в моменте, когда пенальти был заработан. До этого, играя с Тамбовым, первый гол на его совести. Сейчас опять удаление. Ну, вроде человек опытный. Я думаю, отсидит дисквалификацию. Совсем другим придет. А так, ну, что помогает и в атаке, и желание у него хорошее есть. Поэтому, я думаю, все с ним будет нормально. Ну, желтая само по себе глупая. Согласен. Ну, видите, как хорошо не пропустили, когда был ударен. К судье какие-то вопросы есть по поводу пенальти, не пенальти, офсайда, не офсайда? Нет, никаких вопросов нет, потому что человек квалифицированный и боковой, я так думаю, что разобрался в этих моментах, когда зажигал там вне игры. Может, оно было. Ну, в одном моменте, может быть, когда Володя там Герасимов выходил чисто, показалось, что на одной линии. Не, очень большой. Да? Мы на линии сидели. Ну, значит, большой. Володя не сумел определить вот это зону. Не боялись сделать такую замену, Моисеенко убирать, выпускать атакующего Акимова при счете таком довольно неровном, можно сказать, идя по монтаж? Ну, Андрей у нас подсел, то есть отыграл 60 с чем-то минут, там, получилось так. Ну и заметно было, физически подсел. Может быть, сказалось, что долго не играл, но все равно парень выдержал даже свой отрезок времени. Ну а Акимов у нас вообще характерный человек.
лишь бы его характер не привел, не знаю, к синдрому Тевиса, может так сказать, который сегодня отказался там, или когда вчера выходить на замену. Вот. Ну, я знаю, что Серега он хочет играть в основе, все тренируется хорошо, прилагает усилия. Вот. Но бывают моменты, когда надо и со скамейки выйти и показать на любом месте, куда бы ты не вышел, показать хороший уровень. Все, спасибо большое. Спасибо. Как матч вообще сложился? Ну, начали опять чуть не важно, пропустили гол, не обязательно, как бы там, нелогичный гол, как бы. Но потом во втором тайме, в принципе, вышли, собрались, как бы, уже подступать было некуда, как уже 4 игры дома и так проиграли, поэтому, то есть 5-е поражение уже было совсем не дело, поэтому на второй тайм собрались, как бы, друг за друга настроились, и все, в принципе, второй тайм, как бы, сложился удачно для нас. Забили гол, могли еще забить и выиграть игру, но чуть не дожали. Как тебе салют? На камеру же, разверните. Саша, Ну, чуть это. в принципе, ничего особенного. подожди. В принципе, ничего особенного. Мы первый тайм мы контролировали. Мяч как бы там недолго, можно сказать. Но потом начали вот эти вот обычные навалы на Бурмистрова. В принципе, ничего особенного. Все. Как можешь оценить момент, когда гол забивал? Ждал такой ошибки? Ну да, пошел просто удачно. Просто почувствовал, что могу перехватить. Пошел на перехват, защитник ошибся. Все. 1-1 вышел, забил. Все, спасибо.